Закурить не найдется? Найдется все. Поисковая система Яндекс. Закурить не найдется? Найдется все. Поисковая система Яндекс. Установи Тинькофф Инвестиции, купи акции и не продавай в течение 30 дней. Если не упадут, мы вернем тебе разницу. Смотрим и обсуждаем выдвижение Путина в президенты. Действительно, я был одним из тех, кто предлагал Путину принять решение стать президентом России. Это так. Ровно через год будут президентские выборы. И сейчас я решил назвать человека, который, по моему мнению, способен консолидировать общество. Это секретарь Совета Безопасности, директор ФСБ России Владимир Владимирович Путин. Знаете, что я вам скажу? Что вот постоянное кивание за границу, как на источник